Ты пацаны первым делом крест рвать. Кто это может? Тихо, погоди, они сказали что-нибудь? Да ничего не сказали, понимаешь? Могилу рыть заставили! Так в жизни не боялся, Саня, Саша, прессовали дико! Катишку, могилу! Могилу! Тихо! Тихо! Нашивки видел кто-нибудь? Саша, это СОБР был. Олег, это Макс. Значит так, слушай сюда, бросаете все, в больницу, берете врача и в офис. Только быстро. Сейчас, покажитесь врачу и отдыхайте. Ой, где мы, 17 лет на большом каретном. Поехали, Макс. Куда? Поехали. Ой, Саша, ой. Сиди в машине. Николаевич, может, не надо? Надо, Федя, надо. Ну, не бухай, командир. К черту. Ты с нами участвуешь? О, братва пожаловала. А в 3 дня в контору. Где-то вы его раньше видели, да? Дожили. Вовику почервал. У себя? У себя. Фу, какими судьбами, Александр Николаевич? Мне снизу звонят, говорят, Белов к вам. Я даже не сразу сообразил, о ком речь. Ладно, Сан Саныч, все ты понял, все ты сообразил. Ну, садись. Кури, если хочешь. Я бросил. Ну, что скажешь? Вот смотри, какая штука получается, Сан Саныч. Мои ребята обедают в городе, все спокойно, никого не трогают. И вдруг на них по полной программе накатывают маски шоу, вывозят в лес и ставят под автомат. Это что такое? Что ты говоришь? И чем кончилось? Ребята целы? Ну, ребята живы, слава богу, но не целы. Ну... До свадьбы заживет. Дело молодое. Нет, вопрос в том, с какой стати маски-шоу накатывают на ни в чем не повинных людей, а? Ну, если ты такой умный, может, сам доедешь? Не, давай лучше ты объяснишь. Ни хрена я тебе объяснять не буду. О, говоришь, бросил. Но ты запомни, что ты бандит, а я офицер. Ты приезжаешь ко мне и начинаешь здесь права качать. Ты что, совсем страх потерял? Ты думаешь, никто не может поставить вас на место? Да я вас, волков, давил! Давлю и давить буду! Да будь моя воля, ты бы отсюда на Петры поехал. В лучшем случае. Ну, намек ясен. Нет, ничего тебе не ясно. Но слова мои ты запомни. И лоб, на всякий случай, зеленкой помажь. Пускай твои хищники крест вернут. Какой такой крест? Православный. Не вернут, пришлю адвокатов. Поломали вы моих ребят. Сильно. Не дразни, Белов. Поляков, Мокина ко мне.